Всем привет, вы на канале Деревенский Самоделкин. Снова зеленый и снова печалька. Застучал вчера. Видим, блестит. Я уже краешком туда заглянул. Короче, нету втулки, высыпалась. Сейчас будем снимать поршень, смотреть, мерить шатун. Не раздолбило ли нам шатун на новом коленвалу. Вот такой съемничек у меня самодельный. Трубка заглушена, длинная шпилечка. Здесь шайбы под размер пальчика. И обычно гаечкой затягиваем. Этим же съемничком и обратно и ставим. Все на место. Сейчас снимаем и смотрим, что дальше там. Поршень сняли, пальчик вынули. Втулки нету в принципе. Сейчас померил штангелем. Так. Ну, то есть размер вроде бы по штангелю одинаковый. Надеюсь, что новый палец сядет нормально. Ну вот.